есть новость. Я только думал, что прозрение может быть или у алкоголиков, или у наркоманов, но нет. Прозрение иногда наступает тогда, когда вы читаете умные книжки. Вот эта книжка. Вот. И я хотел поделиться буквально фрагментом некой практики. Вот. Закройте глаза. Во-первых, сядьте или стойте удобно. Представляете сгусток энергии у себя в мозге. Ну, это не тяжело. Просто какую-то материю представляете свой мозг. И для себя я представляю энергию в виде такого свечения, такого чего-то такого святого. Вот. В мозгу. Представить. Сейчас мы эту энергию опустим к нашему чреву, к пупку. Итак, что дальше делаем? Представили, еще раз, да, представили мозг, все. У вас, по идее, должна появиться слюна после этого. Вот вы закрыли глаза, представили это все, представили, что у вас энергия в мозгу, и вы ее хотите опустить. С помощью чего? Берете и языком вводите по рту, и появляется слюна. Теперь передаете всю эту энергию от мозга, опять же, это все представить надо, к слюне. Представили, передали и глотаем. Но глотаем и обязательно следим за слюной. Представляем, как эта энергия в виде слюны идет по пищеводу и попадает в желудок. Уровень пупка. Еще раз то же самое делаем. Глотаем, следим и уже акцентируем свое внимание и энергию на пупке. Она уже у вас вся в пупке, вся энергия. Может быть легкие покалывания. Когда вы представили в мозгу, это надо несколько раз так сделать. Вы почувствуете покалывание в мозгу. Чуть-чуть будет неметь как бы во рту. Потом вы глотаете и почувствуете, когда действительно эта энергия пойдет. Но это все очень-очень надо хорошо, тщательно представлять. Для этого надо представление. Давайте еще раз. После второй слюны берете и вот так поглаживаете. Все, энергия тут. Я вам дал всего лишь фрагмент данной вот этой энергии, то есть вы с мозга передаете энергию в живот. Так же само можно с живота в мозг возвращать энергию. В общем, это называется циркуляция. Циркуляция сексуальной энергии. Вот. Думаю, кто начнет читать эту книгу, будет интересно. И вот, всем хорошей жизни. Я надеюсь, эта информация была полезная для вас. Вот, пользуйтесь. Обязательно прочитайте книгу. Вот такая книжка. И она бесплатная. Она там везде бесплатная. Я ее искал. То есть, вообще можно бесплатно прочитать книжку, стать выше уровнем и чему-то научиться. И может тоже запилите какой-то видос. Все. Всем удачи!